Никто в целом мире не сыграл бы Малефисенту так волшебно, как Анджелина Джоли. Когда я впервые увидела ее в черном одеянии, с рогами, дух захватило. Уверена, что и у вас тоже. Малефисента из тех, к кому люди относятся с привычным предубеждением, но здесь она раскрывается по-новому. Что с того? В этом фильме возникает вопрос. Мы само добро, само зло? О чем вы, ваше величество? Анджелина совпала по ауре, харизме. Вы очень любезны. Она передала героине свою силу. Малефисента – природная стихия. В Малефисенте темная сила соседствует с иронией. Малефисента – это удивительный и многогранный персонаж. Малефисента – невероятный, просто грандиозный образ. Здравствуй, чудище. Обожаю Малефисенту. Она мое альтер-эго. Словом, она легенда. Люди, как вы забавны. Дисней представляет Малефисента, владычица тьмы.